Представьте, вы просыпаетесь в Ялте с видом на море и горы. Комплекс расположен у подножия Ай-Петри, в будущем большого горнолыжного курорта. Всего 500 метров, и вы на собственной пляжной карте. Закрытая территория без машин. 2 гектара парка, сосны, тишина и чистейший морской воздух. Подогреваемый бассейн 30 метров. Трехэтажный спа-комплекс. Йога-террасы и спортзоны. Лобби с потолками 6 метров и сервис уровня 5-звездочного отеля. Планировки от компактных студий до просторных резиденций с панорамными окнами. Это не просто квартира у моря. Это стиль жизни на южном берегу Крыма.